Я планировал, я, я думал защищать русский мир от фашистов и бандеровцев. Серьезно? Да. Рома, ты что видишь? Я не вижу. А он через поле пить что? Да. Да, давай, скажи, давай. Давайте огонь, он пи... через поле А так мы все пали. А. Юра, прости, мы все, все Я скажу так: чтобы потерять сейчас Софья, надо быть полным кретином. А блядь, на піху тут і тут. Ми знаходимося на командно спостережному пункті, зведеного загону на базі першого механізованого батальйону 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр. Давай наводись туди, де нарал там попробуй. От ближайшої точки переднього краю, яка проходить, то я думаю, кілометра три. Тут это КСП какого уровня? КСП батальон. Просто, если скустриб, что людей не хватит, не а из нас продолжают выжимать все соки дальше. Вот, то со собирают уже все подряд до кучи и пытаются ими сдерживать навалу. Я командир батальона, командир взводной группы. Летеха, командир батальона штатная посада, Вне посада, заступник командир разведанной группы. Рома, начальник артиллерии первого механизированного батальона, начальник артиллерии разведанного загона. И там сидит начальник штаба Богдан. Там будет что-то по перехватам и визуально, ну по перехватам на два часа планируется штурм противника загально, ну это же не то, что правильно, то есть масштабный будет на нескольких участках. Сейчас постерегаем потихонечку заход по 2-3 человека, подтягиваются сюда. Ну и пытаемся их накопивать сейчас, э, скажем так, накопыченя, чтобы потом, блин, когда они на рывке пойдут, меньше пришлось убивать. Так что, возможно, вы даже поприсутствуете, брать. Вы начали так? Да. да. <cu'll> Четыре <compensation> года был комбатом минометной батареи. Короче. А с Нового года, вот это стал, там начальник артиллерии ушел в доблесную 47-ю и меня втулили сюда. Сахар не надо, никому дополнительно. А это основные маршруты, то есть, ну, против... которыми противник может воспользоваться. То есть мы знаем, что он может пройти вот так, вот, либо он может пройти вот так, и зайти с этой стороны. Если нормально спостерегать, они просто то вполне ну, ты можешь заранее его вычислить. Тут, в принципе, проблем нет. Главное, чтобы пилоты понимали свою задачу, то есть как смотреть и что смотреть. Все, крыло, можете продолжать дальше свободный поиск. За время, что мы тут были, тут попыток блять, штурма было, туда ну, два или три. Ты сидишь с днями смотришь, ой, идут, давай минометом стрелять, все, чтобы к пехоте не подошли. Все, вот и все кино. И если коллектив будет слаженный, и он будет в одном русле двигаться, то тогда будут какие-то успехи. А если, допустим, там будет разногласия, будут непонятки между собой, от этого будут страдать не мы, а люди, которых мы отправляем в бой. Самое на С момента полномасштабки, ну, то есть. Не, ну, получается, если брать именно на КСП, то с 20. 8 квітня 22 року, когда батальон был сформирован, и, э, приехал на, на Изюмщину. 120 пострел. Пострел, да. Кадзумся. Плюс. Плюс. Да. А, а пора мне руку еще в 16-м. Я тогда был начальником разведки пошли этот самый в серую зону за какой-то херней и наступил на противопехотную. От, оттяпала ножку, дали деревянную. Я державе ногу, а она мне не дала. Так что, в принципе, я, считаю, что обмен равносильный. Президента, да, клейнот фирма. еще. От президента Украины Петра Порошенко. Порошенко. Да, еще с гравировкой. Ездили 6-й ротой 2-го механизированного батальона тут же 93-й бригады в ДАПе штурм там Иварьского монастыря. Вот. Потом позиция 93-17, так называемый Муравейник. Там взводником был потом начальник разведки. То есть, в принципе, я понимаю, как это на себе куда-то идти, тянуть своими ногами. Самое хуево, когда непонятно зачем. И, ну, если ты сам не понимаешь, зачем это нужно, то очень трудно донести, блядь, солдатам, зачем им это делать. То есть, мета. Мета его завдання. Когда отвечаешь сам за себя, то этот самый, ну, конечно, как-то проще. Либо там ты вместе с людьми что-то делаешь, и, грубо говоря, у вас шансы забараниться одинаковые. Сложнее всего да ладно, В... какой выполнять... Встречный, и причем Наверное, он... сейчас одну маленькую, я тебе скажу. Питер, смотри, ветер ориентировочно, если смотреть на картинку экрана, с 11 на 5. 11 на 5, 10 на 4, примерно вот это направление ветра. И когда тебе, ну как, внятно не могут объяснить. Когда просто есть вымога в икону, и, блядь, типа, что, ты должен копыток к черепу прикинуть, сказать, слухаюсь, и идти выполнять. Вот это, блядь, сложно. Врать нет смысла, потому что, ну, если, точнее, оно рано или поздно броню вскроется, и потом уже доверия к тебе не будет. Соответственно, приходится говорить правду, а правда не совсем приятная. И потом начинается морально-психологичный стан. Падает, люди тоже. А для всех хорошим не будешь. То есть ты, ты можешь быть, скажем так, человеком, который загубил жизнь одного, либо который загубил жизнь троих. То есть, ну, ты понимаешь, что, ага, ну, блять, лучше один, чем три. Потому что у тебя их и так как не осталось. это все потом вылезет. А может без пехоты? Ну, то есть, чтобы вот пехота не стояла физически. Ну, типа, вот, смотреть дронами, там, минометами. Короче, ладно, да, я это скажу, хватает. просто нет. Нет, боеприпасов не хватит. Но что я объясняю? Ну, допустим, вот если они просто будут бежать, то ты их не остановишь, блядь, ничем. Пока пехота по ним начнет стрелять. На его пехотинцев. Первое, первое это пехотинцев, а второе это принятие нормальных, адекватных решений с нашим командованием. И все. Но я просто, я вот не вижу никакой типа проблемы вот, ну, вот тут отойти. И то не отойти, это а более выгодный рубеж. Ну, вот. Вам подходит такие мобилизованные, у такого там головой обус об и заломали, и привезли. Это, да, бил, ну, а типа. Да. 200, ну, 95% того, что он идет, зачем? Або он придет и... 2% он скажет, 3% он скажет, что типа я отказываюсь, и 2% того, что он будет работать. Только ну, надо принимать правильное решение. Только от того вооружения, что дадут, допустим, да. Пускай они дадут там 100 тысяч боеприпасов, там, вообще, ну, там, допустим, на одну бригаду. Но пока нога пехотинца бля, не зайдет на землю, сколько они стреляют, будет до жопы. И вот проблема в том, что у нас нет мотивированных людей. Смысл, допустим, от той пушки, если за нее не будет расчета, правильно? Смысл от тех снарядов, если некому будет ими стрелять. Ну, типа, палка двух концов. Тут надо, чтобы люди были мотивированы. Будут люди, будут победы, только если будут думать командование головой. Мы все когда уволились, ну там, в 20-м, кто в девятнадцатом, потому что всех ебало просто поля охранять. 23-го я пришел в военкомат, на 24 у меня должно было быть, типа, ну, я был в оперативном резерве <связывающие> первой черги. <связывающие> да, блядь. Промень. Промень. Э, часть там, садов, там. то есть а, от середины ближе к переднему краю, то есть смотри, которая сейчас под тобой. То есть по нашим, блядь, <связывающие> мыслям, они уже, типа, накопычились. Они где-то сидят в окопах, у -то, которые напротив Бехи. Почему так стало, что вы вот в 14-м не стали людей на этих Потому что Боженька отвел. Нет. Потому что я, ну, потому что я планировал, я, я думал защищать русский мир от фашистов-бандеровцев. Серьезно? Да. Я ну, ничего, первый раз пришел, говорит, сказали оружия нет. Второй раз пришел, сказали, говорит, бланков нет. Третий раз пришел, говорят, да, сейчас потусуйся, часик, сейчас чувак подойдет, который записывает. И типа мы вас внесем в списки. А в итоге у меня что-то я ходил, ходил, товарищ позвонил, говорит, пошли, говорит, пиво я говорю, Ну пошли, завтра приду. А на завтра город освободили. Вот так вот. И мы ожидали, что сейчас начнутся карательные операции, будут грабить, вешать, убивать и насиловать за русский язык. А нихуя не происходит. То есть от слова совсем. И начинаешь задумываться, а почему? Нам же, нам же говорили, что все будет плохо, когда придут укрофашисты. Начинаешь, ну, как думать, что-то сопоставлять, прикидывать. И понимаешь, что тебя, блядь, Ну и соответственно, ты, опять, почти поддался. Одного знакомого видел б, с колорадской ленточкой, с автоматом, а приятеля стоял чисто просто сбитый на импровизированном блокпосту. А так никого. Потом из, из одноклассников за, за одного знаю, что этот самый он. По-моему, в, в полиции работает, где-то тут, ну как на территории Донецкой области. А так, чтоб именно в армии, в армии, не, не, не слышал. Вот где я держу сейчас крестиком, там, когда заглядывал в норку, там такое чувство, будто было движение. То есть, стена, очи рукой, что-то кто-то пошевелил. Плюс принял, тогда ну как оттянись ближе, ну, в нашу сторону, зависни между, грубо говоря, нашими садами и садами противника. И спостерегай на двойке, чтобы мы увидели блядь, перемещение. На, блядь, момент, когда они выскочат с траншей и побегут в нашу сторону. Ну, очень много денег насчет, блядь, с 90-х годов сюда было влито Россией для промывки мозгов. То есть, ну, как это начиналось, ну, как со школы. То есть, вот, Россия, Россия, типа, там, ну, условно говоря, один народ, но ну, вот в этом ключе. Там, я в 10 классе, по-моему, у нас на уроке истории, по-моему, даже было эссе на тему, блядь, типа, с кем. То есть, какой путь Украине нужно выбрать? Типа с Россией или с Европой. На этот самый, блядь, на по походу, идут. Подходят. Ну, этот самый блядь, зеленка, которая торцевая, блядь, какая? Как и называется? Рома? Скажи мне тут, тут баную, блядь. Нижу, ниже. Ниже или правее? Вправо. О, влево. Влево, влево. Ну вот, да, вот по там проходит. Вот да, вот на, на первом. Ну, эти двое, блядь. Не, я три начну. Стрелковый уже увидел сейчас будет работать. Трое. Плюс, плюс, плюс. Ну-ка, оттянись назад, больше зависни над нашими садами, потому что на стрелковые уже пошли. Справа. Сейчас у меня картинка видит. Там зеленка одинокая. И начинай проходить влево крестиком по зеленке

вот такие менины, верните шляпу и пальто. <реш> Сейчас б... все только в эту беху смотрят, а где-то еще человек 20 такие. так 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 тук Вот беха и видел движение. Именно под ней в задней части. От вот беха получается там, где дверь открыта. Вот там вот видел, широко пошевел чехол. Раз, ага. два, два, три, четыре, пять. Стас, а ну Куряна. дайте Куряна. одну мину, посмотрите Куряна. этот, и будем этот, а какая чтоб какая сейчас может я в пивиха их выгоню. Не а пройти а то, злые. Или а а думаешь, они не все там бегут? Под дыху <плот> упало, нахуй, разорвало. Это какое-то проклятие. Какой-то п... Что Парец, <плот> угу. уже припалит с Угу. Жопу стопудово держит. Крестиком. Я сейчас не вижу, чтоб он шевелился, ничего, но запомни ракурс, а, блядь, э, на, нога лежит на носке, потом еще посмотрим. И правый локоть, Да. Все, потом на следующем О. вылете посмотришь, все, давай оттягивайся. Я просто не что это таки не, кино, вы не бы тут режиссер, а вы тут вплывать не можете. Не, ну была ситуация на той же Лиманщине, когда вот там тоже вот эти, ну как наши чудо дедушки воевали воевали отбили несколько штурмов противника в стрелковом бою ну как повбывал там Нагидников, потом начала работать артиллерия противника и одного там на левом фланге который больше всего стрелялся его сначала осколок прилетел потом пулевое на крайнем штурме потом вы начали эвакуировать опять Осколок в группу эвакуации, ну снаряд там недалеко от них прилетел. И что типа надо как бы эвакуировать, а мы не можем. И вот просто что, ты и БМП туда не отправишь, потому что и БМП накроют и все прочее. И надо что-то сделать, а сделать ничего не можешь. Ну, вот это обидно. Вина. Когда-то и нас не смогут эвакуировать. Что ж, что ж поробишь? Не, а вообще, когда в момент, когда идет, ну, блядь, работа game, артиллерии, нет. Когда работа артиллерии тут идет, когда ты пытаешься уразить какую-то цель, то да, это можно сравнить, блядь, с заболеванием на футбольном матче, когда, блядь, они стреляют, стреляют, и в итоге попадают в цели. тут постоянно крики, да, -а -а -а, есть, блядь. Ну, а эмоции там, Скажем так, ты пытаешься что-то сделать, у тебя это получилось, все, ну, как у тебя переполняют эмоции, ты их выплескаешь, да, в такой форме, блядь. А так, чтобы ну, как там компьютерная игра, либо режиссер. Да нет. Это работа. Вот и все. То есть, чтобы чтоб все было нормально, надо, чтобы просто каждый выполнял свою работу нормально. Блять, сковородку помойте на долике. Сковородку помой. В смысле вы причем? Ну, зарешайте с Ромой. Вчера разговор был, что один чистит, другой жарит, блядь, третий моет, блядь. Завтра сырский приедет, а у вас срач, На, на зубах будет скрипеть. <свят> да вот это что-то не отдирается. Цезадь такая что-то Жесть вообще. Пойдем. Сейчас еще и на... Гля я как отмыл. Посю пойдет. В Вам хочется? Солнце встало выше, ели, пора, а мы не ели. Сигареты и кофе, это же самый поживный продукт для военного. Пока нет, пока не хочется, это будет потом ночной жор. Подполковник, затриманный на хабаре 1 миллион гривень продолжит службу в ЗСУ. Пору, пору, пору. Дима, Дима, ну подожди, пока не переводи. будем мы? Проблема в системе, что все врут. Самое страшное на войне... В начале войны чем мы не проебали? Потому что все хотели только одного. Защитить страну. Не проебать ее. А сейчас просто боятся проебать погоны. Вот и все. Так точно. Командующий ОДУ не скажет главнокомандующему, что у меня линия сыпется нахер. Ну не скажет. Потому что он дорог, его погон генерала. Он говорит, стабильно с элементами И все. Мы, мы все, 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 контролировано. Пока не убьют. Або <звук> пока не убежит.